О музыке в драматических театрах говорим с Фуатом Абубакировым, заведующим музыкальной частью театра имени Камала, дирижером оркестра и народным артистом Республики Татарстан. Доброе утро. Доброе утро. Ну что ж, мы сегодня театр рассмотрим с необычной точки зрения, с точки зрения музыки, звукового наполнения. И мы знаем, что когда люди приходят в театр Камала, они зачастую слышат что-то музыкальное. То есть они сразу в музыкальную атмосферу окунаются. Уже в фойе появляется музыка. Во-первых, для нас это, в общем-то, как традиционно уже. С первых дней в театре в фойе звучала музыка. Мандолина, скрипка и гармошка. То есть живая музыка звучала? Живая музыка с 1906 года, со дня первого спектакля в фойе вот такой состав играл, и люди приходили, если это была драма или трагедия, игралась музыка, соответствующая этому. Если это была комедия, игралась Баламишкин и прочие веселые. Вот таким образом зрители всегда готовили. И сейчас мы возобновили эту традицию, можно сказать, сначала очень настороженно так было. Сейчас, 10 раз в месяц мы встречаем зрителей в фойе. И это довольно интересно наблюдать. Бывают спектакли, когда приходят, почти в валенках, можно так говорится, люди. Мы замечаем это, создаем свою атмосферу. То есть мы играем больше татарского, больше народного, больше... Но если я вижу, что краем глаза, что покупают много наушников, берут наушники, и зритель более-менее подготовленный, мы можем... То есть вы на месте ориентируетесь сразу? Репертуар такой, что мы можем в любой момент сыграть «My Way» там, или «Утомленное солнце», и тут же «Хозан Кишляря», или «Зату», или... В общем, мы стараемся... Когда мы играем популярные татарские песни, я вижу... Люди начинают петь. И когда они начинают петь, я уж подсказываю слова первого куплета, стараюсь там что-то второго или третьего. Мы как-то живем вместе. И вдруг появляется пара, они откуда-то из Москвы, и всегда стараются подладить. И тогда мой репертуар только на них. Пара совершенно обалденная, они танцуют. От танго, фокстротов и кончая, все. Они, видимо... Активные зрители такие. В кружок ходили. И они с удовольствием это все, и зрители аплодируют. Вот такие моменты, я думаю, они незабываемые. Зрители уже в зал приходят с хорошим настроением. Независимо от того, трагедия сегодня или нет, но создать театральную обстановку, вот мы стараемся так. Музыкальных живых спектаклей у нас сейчас не очень много, но когда оркестр в яме... То есть это уже в зале, когда люди заходят в зал, там тоже звучит музыка. Как бы продолжение этого, я прошу музыкантов садиться немножко пораньше, и вот каждый начинает там в яме играть. Если вы помните этот анекдот посла какого-то африканского государства, что вам больше понравилось? Он говорит, первая музыка. Но ему говорят, увертюра? Нет, первая музыка. А оказывается, вот оперный оркестр разыгрывается, как и настраивается. Играл кто что хочет. Там такой хаос, на самом деле. Один играет сивильского цирюльника, соло учит, другой это. И вот мы вот такую атмосферу первой музыки мы создаем эти 15 минут. И, в общем, я думаю, что зритель приходит... Бывает, извините, такое сравнение, как на поминке. Они шепотом разговаривают. А если оркестр их встречает, один сивильского цирюльника, там все такое, зритель уже из фойе, если в фойе они были, они заходят уже на другой праздник. Поэтому я думаю, эта традиция продолжится, и мы обогащаем репертуар. Вот сейчас норвежские дуэты там... Что люди говорят? Как люди вообще реагируют? Что спрашивают? Вот я вам скажу, как они реагируют. В кассе покупают билеты, если живьем, если не через это. А сегодня будет? А в этот день будет в фойе? Я не знаю. А кто знает? Вы повесите сюда расписание, когда в фойе играет... А это только знаю я и замдиректора, который назначает... И сохраняете интригу. Вот придете и узнаете. Интрига есть. Но мы хотим, когда аншлаги, когда суббота, когда воскресенье, когда настоящий театрал казанский приходит, мы его таким образом встречаем. И когда много наушников... Стараемся так очень подстраиваться под это. Хорошо, значит, мы пришли в театр, зарядились сразу музыкальным настроением. Да. Что ждет уже в самой постановке? Какая музыкальная наполняемость? Если не брать в расчет мюзиклы, когда музыка как бы это вот самое основное, да? Музыка в других спектаклях, она прописывается сразу, она появляется по ходу написания сценария или в самом завершении подготовки? Во-первых, автор приходит, приносит пьесу, и я стараюсь всегда перехватить первый экземпляр,
чтобы быть в курсе. Режиссер иногда не говорит, кого бы он хотел видеть. А есть режиссер, который приходит со своими композиторами уже. Но хочется знать, что это за композитор. Бывает так, бывали случаи, когда режиссер говорит, я вот хочу этого композитора. Приходит композитор, а он не приходит, он звонит. Я говорю, приходите, Татарский театр. А где это? Понимаете, уже первый вопрос, это настороженность. Он приходит, берет пьесу, читает, приходит совершенно не зная наш театр. Он не может отличить Шарафеева от Тазидинова, Исангулова от Ихсановой. Вы меня извините, с таким композитором еще предстоит работать ведь. А если он не знает диапазона Гаухар Камаловой, как в свое время, она говорит, я пою, а у нее диапазон 5 нот. И как уложиться, и вдруг она получает арию. Да, вот, кстати, не все артисты хорошо поют, скажем так, профессионально, да? Вот как с этим? Вообще, я придерживаюсь такого правила. Не поющих актеров нет. Не бывает, да. Не бывает. Бывают такие случаи, когда актеру еще со студенческих лет внушили, что вам не светит оперетта, мюзикл и все такое. Но в процессе работы вот в нашем театре вот были такие случаи, когда человека по башке били, что он не музыкальный, но выходит на премьеру и с микрофоном умеет обращаться, и текст весь понятен, и самое главное, у нее получаются свои мелизмы, или у него, и что дальше бывает с такими актерами, поющими и не поющими, мы узнаем после небольшой рекламы. Оставайтесь на ТНВ. Продолжаем говорить про театр, а точнее про музыку с Фуатом Абубакировым, заведующим музыкальной частью театра имени Камала. Мы остановились на теме, что у нас все артисты априори должны быть поющие. Это мы запомнили, зафиксировали. Следующий вопрос, который у нас возникает. Из музыкальных спектаклей, из театральных постановок, есть ли какие-то песни, которые уходят в народ, и вы их слышите, ну вот, в народе, на других площадках? Я не могу сейчас вот сразу сказать, что это можно концерт из этих песен собрать, но то, что уходит в народ, ну, если у меня больше 100 спектаклей, допустим, оформления и композиторской работы, то театральные песни – это такой специфический инструмент, который вот в спектакле, его выдергиваешь из спектакля, и он теряет вот то, что он... Смысл, да, который нес. Поэтому, ну, 2-3 песни моих, наверное, вот, можно сказать, пошли в народ. Из других спектаклей, вот, например, Жан Кисяк Каим, оттуда вот в народ пошли. Из Бичуры у Азата Хусейнова хорошие песни. Моя песня «Зангар Ханграулар», «Ахрамашкалар». Это все песни из спектакля. Но они... Эстрада у нас сейчас немножко в другом направлении идет. То есть театральная песня, она и есть театральная песня. Она чем хороша, что ее нельзя испортить, ее вынося на эстраду, чтобы вот такого не было. И вот я люблю театральные песни за это. Ну и еще один вопрос. Вы как заведующий музыкальной частью, я думаю, сейчас чувствительно воспримите его, но тем не менее. 21 век, где-то еще сохраняется живая музыка, а где-то уже побеждает электронная, компьютерная и так далее. Расскажите, пожалуйста, свои эмоции, свои ощущения от этого конфликта. Какие ощущения могут быть? Приходит пьеса в театр, я читаю, я думаю, их бы вот так. И вдруг приходит режиссер со своим видением, не с композитором, со своим видением. То есть человек, который в интернете свободно плавает, у которого информации миллион, у меня такой информации нет. Ну, во-первых, я не очень дружен с интернетом. И думаешь, и он показывает, какие фрагменты он бы хотел вставить в спектакль, а я знаю пьесу, и на первый взгляд я не вижу, что это интернетная музыка, но на премьере оказывается, что это такое попадание в точку. Органично. Это, я думаю, ну, это безграничные возможности у интернета, и поэтому я полностью приветствую это. Несмотря на то, что у нас кусок хлеба, вот, как да, я хотела вот об этом сказать. Кусок хлеба у нас отнимают, и вот сколько молодых композиторов у нас в Союзе композиторов, и мы не можем воспользоваться их услугами, потому что режиссеры приходят
со своим видением. Ну, приведи ты композитора. Мы его расколем, мы посмотрим, что он, как знает театр, что можно ему предложить. Работать с композитором. Ну, приходит, он не знает содержание последних 3 премьер, как Марсель Хакимович задал вопрос одному композитору, который пришел и говорит, почему? Он говорит, содержание 3 премьер. Нет, а кто такой Ихсанова, показывает фотографию, кто Исангулова, не знает. Тазидинова не может отличить это. Он говорит, а дайте мне абонемент. Ну, вы меня извините, если ты не знаешь, в какую сторону служебный вход открывается, дай тебе абонемент. Это важно попасть. Ты туда не попадешь, да? Нет, туда только надо ботинки. Понятно. В общем, театр – это такая сложная организация, и я даже удивлен, что вы сегодня начали с одной афиши, то есть сначала режиссер, художник, потом только Да, вот это потому что самое интересное, потому что про режиссеров, художников это известно. Для меня и для других завмузов это большая честь. А ведь были времена, когда не во всех театрах, вообще ни в каких театрах оркестра не было. Слава Богу, я работаю в этом театре 54 года, 50 лет после Сайдашева, 20 лет не было оркестра. И вот в этом году исполняется 50 лет новому оркестру Татарского академического театра. Кстати, поздравляем вас с юбилеем. Спасибо. Ну что ж, спасибо вам большое, что рассказали нам интересные истории, интересные такие фишечки, которые не сразу мы замечаем, но тем не менее желаем процветания вам, вашему творчеству и театру, конечно же.